Итак, дорогие друзья, я сейчас буду готовить смузи из протухших фруктов. Ну, жалко же их выкидывать. Вот бананов, но они не протухшие, они нормальные. Сейчас мы туда положим вот один банан. Его, интересно, крошить надо? Или вот так, наверное, сделаем. Короче, идет один банан и 2 киви. Ну, не так уж сильно протух, нормально есть. Можно, что? Просто я буду уже. Блин, у меня после операции проблемы со стулом. Плохо хожу в туалет. Ладно, вот это только сено мне помогает. Но не могу же я постоянно на слабительных сидеть. Потом яблоко кладем туда. Одно яблоко написано было. Это мин было там фруктарно штейм, чтобы еще больше эффект был. Прорвало! Ходить в туалет и взорвать весь унитаз. Сюда, короче, еще идет стакан молока. Блин, что у меня молоко. Нафиг молоко. Я раньше же вообще любила молоко. В холодильнике держала деревенское молоко. В холодном виде с хлебом ела. Ну, короче, я что-то не хочу сюда молоко наливать, поэтому я налью стакан воды. Стакан воды будет много, поэтому я налью только полстакана. Там же еще мед идет, я забыла. 1 столовая ложка. Ну, что-то я не хочу мед ложить. Ну вот, короче, я решила положить облепиховый мед. Но там написано по рецепту жидкий, но у меня жидкого нету. Бисмилла рахмани рахим. Нажимаем смузи. Это что у меня пошла? Мне кажется, уже готово. Сейчас посмотрим, что за фигня получилась. Надеюсь, нормально что-то получилось. Ну, пахнет нормально. Блин, мне кажется, он густой получился. Смотрите, какой у меня есть трубочка. Вкусно. Какого черта? Трубочка забила. Сколько, интересно, надо выпить, чтобы обосраться. Не знаю, мне кажется, с этим смузи не обосрешься. Вот когда я нормально ела, у меня не было проблем со стулом. А сейчас вообще, блин. Бляха-муха. Офигеть, мне то и дома уже. Я думаю, это нифига не помогает. Кстати, я же новую ночнушку купила. Вот, в Gloria Jeans. Секси ночнушка. Очень короткая. На мне М-ка размер. Такая приятная телу. Материал такой нежный. И на с утра. Короче, я постараюсь каждый день делать смузи и рассказывать, какого смузи на самом-то деле можно обосраться. Ну, капец сытный, это ужасно. У меня вот организм всегда подсказывает мучное есть. Я тоже думал. А вечером пить пиво. Да, мучное добавить сухарики. Альбертка организм подсказывает тоже постоянно пить пиво и есть рыбу. Балка страны. Не күнде балка. Почти күнде қатты вообще бал. Представляешь, ну? Жареный, копченый, весь. Мен урын жеріне еткеріп іштегәс, бүтін 100% отдачамен іштегәс, evet. И когда человек вот в полсилы, саха, что-то было ялқаланып, іште, менің такой псих келе. Какого черта, мен весь рэп таштаймын, потому что мен вот из-за этого мен в жизни ничего не добьешься. Потому что мен кешеге іштейм тип, в полсилы іштеп отырғасын не айтам, өзіңдің уже күрһәтәң какой-то человек. И нигде успеха не добьешься. Bir yerlere üstürmeyesek de по карьерной лестнице ты не будешь расти, потому что видит, как ты работаешь, куте. А если кургалярин дарпленешь 100% отдачи, там, хоть пускай маленькая зарплата в начале, хоть даже умненько, бесплатно, кургать не работник, кургать, чего ты стоишь, что ты можешь сделать. Еще что на кешелер именно, хинин постарн автонда, это яда утралар. Конечно, это байвогас. И ты тоже можешь быть бай. Но ты же для этого ничего не делаешь. Говорят, о, тебе везет. А ей тебе везет. Везет, ты лезешь с утра. И бросим, ты не говори, если не ухлама ишле, пашешь как лошадь. Везет, а ей. Вот хин ишле, шулайтып, хине тоже будет вести, и им будешь бай. Так, Илиш татарларына башкирский, баймакский кумыс берем. Мынау как ресторан. Шарттатып қоймаған, иіп-сәп кіні асығы деймі. Илнар восторг. Пробовали? Это вообще баймак яқтарында болғанығыр бар ма? Менің бар. Бар? А что ты там делаешь? Бір достымда қонақта болдым. Вот, давайте баймакский кумыс ісіп қараған. Әбі елдікін беремін, жоқ. Следующий раз әбі елдікін әдірдіп қойырмын. Ну, мына теге бір фермер ана шу, мен аны тоже барып төшіргенім фермерді. Ол мына шу делает шундай теге бутылках красивых на экспорт кумыс.
Денис, менге постоянно реклама жасаймын. Мен қумыс елеп атамын. Бардың машинаны қарағыда әлі ол доставка уфаға келген. Посмотрите. Офигеть, Еще и в кабине. Уже на весташе вытрагма. А зачем ты по адресам развозишь? Ну, постоянные клиенты. А чё не біргіна точкаға уфаға хейдеш та бір магазинға апар да шунан келіп алғандар? Да нет, енді уже шоуран келген. Представляете, мына даже до квартиры довозят Ильдар. Прикиньте, достар, мына қар еще бұнда асып көрсетіп. Даже аның артында мына бұнда даже балдар қарағыда әлі. Обалдеть, весь бал. Астағфирулла. Что ты мне гречку привез? Да, гречка. Липа мне не надо, мне, короче, куршілерге еще хочу раздать, Алла берха, кустен скажет. Короче, мына гуршиге берем, ошы гуршиге берем, ошы гуршиге берем, ошы гуршиге берем. Ештерге бермейм, насчет удверешті башаған. Пенсионердарға ғана берем кустен скажет. Ой, хадыр мен ташышам, давайте. А ты гнилеріңді, тәмлілеріңді қасан сығарахан, қышқығын, который этот маленьких баночках крем, мед. С сентября начнем делать. В сентябре? Да. Ох, достар, в сентябре Ильдар начнет делать крем, мед со всякими добавками, вот эти облепиховые, малиновые, черный смородина. Ой, рахмат, Ильдар. Сенің балыңдың даны уже хинен алда ере, біләхің машина. Даже менің бабушка ведь нейте, меня тегі балыңды әп келді. Представляешь? Олатай бетін ғұмыр бөйіп пчеловод болған кеші, олар бал аша берген кеші, меня даже үлесе еті, тегі балыңды әп кел меня. Представляете ма? Бывает некачественный мед, достар, так что надо еще в меде уметь разбираться. Белерге кенден балаларға. Мед тоже разный бывает. Вот мына Ильдардықы могу с уверенностью сказать, офигительно вкусный, качественный мед. Қарағыдалі қалай мотор болып отыралар. Мына бұл қара бойдай. Қап-қара ғана. Бұл липа. Липаны вот кто-то попросил у меня, не помню кто. Липу я больно-то сама не ем. Я была в шоке, посмотрела, что Азалия, кого Азалия, то есть слушает, да. Сейчас я вам тоже покажу. Вы тоже будете в шоке. Я не ожидала, честно говоря. Вот посмотрите, это кто? Это кто? Дамира Саетова. Кто? Дамира Саетова. Кто это? Певица. На каком языке поет? Татарский. Татарский? А какие песни? Ну, вот Излядем Табалмадан. Эзляним Табалман. Ну-ка на громкую включи-ка. Это она поет, что ли? Точно? Минерләнем даланан, минерләнем каланан, Идахин кайдасин, абалманым мен, минерләнем каланан, минерләнем даланан. Это, оказывается, да, Мира Саитова поет. Представляете, Мадустар? Я даже не знала. Но я знала, что Азалия слушает татарские песни. Ирканы слушает. Фәния Фәрхины, кстати, Азалия слушает, любит. Потом еще кого-то слушаешь-то из женщин? Ильмиру Нагимову слушает. Не знала, честно говоря, что такая певица есть тут. Оказывается, есть, и Азалия слушает. А ты ее откуда узнала? Ну, в ТикТоке у нее песня вот эта завирусилась среди татар. Вот, и я, короче, нашла и в Яндекс.Музыке сохранила. Офигеть, ТикТок рулит, Достар. Так что слышали, да, дорогие, это наши звезды. В ТикТок выкладывайте свои песни. Оказывается, через ТикТок молодежь узнает ваши песни. Представляете, я вот в ТикТоке не сижу, а вот дети сидят, и их песни, и ваши песни могут узнать через это приложение. Обалдеть. Вот как это работает, оказывается. А почему мои песни не вирусятся в ТикТоке? Допустим, Матурбися. Мин, Матурбися. Ташлап киттің менене. Я тоже хочу завируситься. Или, допустим, кап-кап. Кап-кап, капал-кап. Вообще у меня ни одной хорошей песни нет, я считаю. Какой-то дурдом вообще у меня. Кто меня будет слушать? Конечно, я говно какое-то пою. Самой аж смешно стало. Я так и не успела, Достар, кстати, этим летом записать новую песню. Не успела. Лето быстро пролетело. Много дел было. Вот так я именно и пою. Азалия себе даже сохранила мой позор. Но чтобы быть певицей, не обязательно иметь красивый голос, между прочим. Сейчас фонограмма есть, и все. Записался как хочешь, я подправят тут, там подлатают, и все, ты красиво поешь. Оперная певица, оперной дивой можешь даже стать. Мы едем на Я. Куда мы едем? Куда мы едем, Азалия, куда мы едем? В СПА. А? Мы едем в СПА. В СПА?
Азалия мне, короче, такая говорит: мам, поехали в спа, говорит, вдвоем время проведем. Мы с ней очень редко вдвоем время проводим. И вот она меня потащила в спа. Я в спа была всего один раз в жизни с килиндашками. И все, больше я ни разу не была. Что там делать, я не знаю. Я знаю, что там дают трусы и стринги одноразовые. Вот это только знаю. А прикинь, если бы у меня было 3 детей, я бы сдохла. Ну тяжело же каждому внимание уделять. Тут тебе-то не хватает времени уделять. Вообще, где это? А? Где это? Да сейчас покажу. Что-то какой-то подвал ты меня ведешь. Надеюсь, это нормальное цивильное место. Вот, написано цвет лаксница и еще. Какой-то двор Сингапур-Тунис. Сейчас нас черный список запишут, мам. Почему? И сейчас я вам покажу свои очень шикардосные трусики, которые дают в спа-салоне. Стринги. Они думают, что все, походу дела, делают зону бикини, убирают. А у меня вот, я не хожу в зону бикини убирать. Ну вот, короче, смотрите, вот такие вот дали трусы. Офигеть, да? И далее какие трусы. Задницы я показывать вам не буду, потому что стрём. И так уже стрём. Это что за трусики? Секси-мекси. Я готова. К спа-процедурам. Я сижу в бане бочкой. А потом что? Тирляем, да и что? Тирляем, все поры открываются. А если я усну здесь? Расслаблюсь. А сколько сидеть-то? 15 минут. О, блин, за 15 минут точно не было. Малина мне. Малина? Домой приду, папа он будет нюхать меня, малиновым я будет вонять малиновым вареньем. Мы с тобой дурачки, блин. У нас в деревне баня есть. Мы приехали в город, за такси заплатили. И заплатили, чтобы посидеть в этой бочке бани. Ну согласись, мы дурачки. Ну так у нас скрабирование, массаж. Ну да, это понятно. Что ты не понимаешь? Я отдыхать просто не умею. Вот вообще реально. У меня руки прям чешутся. Где телефон, где телефон? Расслабься. Я не могу, чтобы у меня руки были свободные. Расслабься. Не могу расслабиться. Психолога позвать какой-нибудь, чтобы урок рассказала, да, не урок, а на тему какую-нибудь развила, советы там, да? Или там финансовая грамотность, да? Ораторское искусство. Так же можно делать, да? Это же идея! Это бизнес-идея вообще-то. Ты можешь хотя бы в спане работать? Не только бизнес-идея. Это бизнес-идея хорошая. Прикинь, во время можно устраивать такие тематические вечера. Это получается, вы меня малиной натираете, да? Малина, да? А, не такая звучит, да, вот так ленится. Открываете поры, ваше все. Думаю, да, это, вот так, понятно, что я это не знаю. Ага, шоколадное обертывание. Блин, видишь, малинаның запахын шоколадно перебьете енді. Мен малина яратайным. Короче, у меня тут бизнес-идея пришла, достар. У нас же скоро будем этот афрейм запускать. Я там тоже вот решила вот так вот делать. У нас сауна есть. Будем звать человека, который вот так вот будет делать такие процедуры. Скрабирование, потом массаж, такие тематические вечера проводить. Это же вообще прикольно, круто, да? Видите, все, что не делается, делается к лучшему. Я пришла сюда, и мне пришло много бизнес-идей. Короче, достар, это кайватлы бельгийский шоколад мангаланларда. И хәзер битка массаж иштелер. Я думала, буду пахнуть малиной, но я буду, наверное, пахнуть дорогим бельгийским шоколадом. Ой, хорошо, я прямо так нарадуюсь, что Азалия меня сюда привела. Круто, оказывается, вообще. И мне бизнес-идеи пришли в голову, достар. Скоро узнаете, какие, пока не буду говорить. А то сопрете, вперед меня сделаете еще мои бизнес-идеи. В спа была, получается, 2 раза в жизни. Первый раз в каком-то другом месте 3 года назад, и вот второй раз здесь. И мне здесь понравилось, и я решила сюда привезти маму. Сначала она такая: ну, блин, что я там буду делать 2,5 часа? Что я буду делать? Что, лежать, что ли? Что я дома, что ли, не могу сделать? Оказывается, круто здесь, блядь. А теперь я хочу свою маму привезти сюда. Азалия меня привела, а я свою маму сюда приведу. Бляха-муха, я на старушку Шапокляк похожа, правда, да? Помнишь, она вот с такой шляпкой носила? Очень нравится. Обзор покупок от Азалюшечки, пампушечки.
прикольненькие кроссовки Азалия взяла. Продаются такие в Даптухтар. Есть бордовые, вот такие вот бордовые есть, да. Также есть зеленоватые, черные и белые. Это они продаются в Даптухтар. Цена, вот, видите, 3000 почти. Сейчас такие в моде. Вот такая вот подошва очень классно смотрится. В других магазинах намного дороже. Намного дороже. Кстати, Азалия купила эту куртку, которая модная была в 90-х. Помните это? Пацаны носили. Там всякие бандюганы, хулиганы. Вот такую курточка, оказывается, сейчас в моде. Представляете, мода 90-х вернулась. Давай, покажи. Тоже в ДАП взяли. Вот такая черненькая. Вот это вот на застежке, короче, на замке. Обычная дермантиновая куртка. Раньше мы эти куртки называли дермантиновые куртки. Не кожаные. И массажировать. Ну, достар, хаттар, шәп массажисттарында эшләйләр. Миңа шул кадәрем окшаны. И унда в основном башкорт татар апайлар эшләйләр. И такой шикарнейший массаж делают. Прямо с ног до головы, до пальчиков ног эшләнделәр инде. Но хакы со түгел, достар. Вот Азалия айтайын, айда барайық дегенс, мен бардым. Ну, никогда еще такого наслаждения не получала от массажа. Это просто был бомбический массаж. Я так отдохнула, что, знаете, вот, я думала, я там не успокоюсь, я же вообще спокойно сидеть не могу. Я думала, там не смогу спокойно лежать. Но я, все процедуры подряд спала. Тогда подождите меня, 5 ладно? минут, подождите. Подождите, пожалуйста. 3 года я искала женщину просто. 3 года искала женщину, ты нашел. 3 года меня розыск камеры бізлеген, обалдеть. Короче, достар, представляете, бұл менің подписчицам Бельгиядан келген. Представляете ме, Бельгиядан. Несек Бельгияға барып еліктеген? Но мен сперва в Турцию поехала, шунан Турция, Бельгияға насып кеттім. Әнше Бельгияға? Мұқайды кедел қарыққығын айтып. Ой, Аллаға. Қырықта ол. Но мен Турция с одним билетом уехала. Шаннық оқшаны Турция ялатрға барғайым. Шан 15 жыл шундай шемді. Шан Бельгияға сып кеттім. У меня всегда мечта была Европала ешерге. Шайт сып кеттім. Хәзір языковой курсыға ерем. Но оқшайынды. Онда не ақсыға ешейді? Ішлейм? Кім болып? Ресторанда. Бельгия стапманығын бұяқма. Таптым. Кем қысықтың әлі? Әйе? Бельгийска. Ну да. И чё, как? Так, давайте, Лейсан, Хульда дали подробно. Чем отличается? Не уедет он. Чем отличаются бельгийские мужики от наших мужиков? Ну, Лара, ты ответственность ала за женщину. Несек была инду, ответственность. Допустим, на Макей. Допустим, женился, обеспечивает полностью. Свиданиеға бархалар, допустим, теге түлелерді, теге за девушку шанху үйге қайтқас, теге чек евереті мұна, яртығын оплатить должна деп шындай квитанция еверелер. О, нифига себе, а бізде тоже, между прочим, хадыр шулай была оштаны, егіттер. Айтып айталар, между прочим. А онда шындай национальный на Макей прям, улардың шындай характері бар. Еще айталар, что олар немножко харанырақ, дұрыс ма? Әйе. Олар весе шайтып немекей. Мына 50 рублей шыға, 50 рублей шыға, шайтып прям неме, весе планинг өділеріне іштейлерді шайтып ешелер. Қайын түгіл ме ешерге бельгийцінен? Хағындырмаймын бұл яқтарды? Хағындырмай. Юк, не үшін? Онда лучше ма получается жизнь? Хағындырмай, но немекей. Ең бірінші теге Түркияға сығып кеткен сақта хағындырайны, первое время, а хәдір же жоқ. Уже өйрәнелі все равно. О, рахмет. Мана қараға достар, мия көстеніз келіп өткен из самой Бельгии. Артында оқуғағы онда весь на нидерландском весе болған. Бүтін дүнияла самый немекей вкусный считается, настоящий шоколад. Тәмі вообще екенсі. Рахмет. А хәдір чем занимаетесь анда? Хәзір сентябрьда обучение башлана, яңа профессияға хочу обучиться. Мен, кстати, мен айылдарға, азаматтарға тоже башлана обучение. Мына көрдіңіз ме, достар? Даже Лейсан мына Бельгияда ятып оқып алған өте. Әхет әлі қайда көт түбінде ятып оқымайғыз, ялқа оқыр келер. А мына Лейсан уже воспользовалась этой возможностью. Лейсан, мына хиңе бал, нендей балды алаһың? Бұл мына свежий ғана бұйылғы башкирский бал. Үйдіңнің Бельгиясына қайтқас ашатың. Яқ, икенің біріғін айды орды. Гречка аламын. Был липовый. А, тогда липовый. Липовый вообще полезно. Гречка тоже хатарнықтан келді. Ол мұны мен алып қайтармын екен. Білмейм, как-нибудь уж Бельгияға апарып еткерінде, чтобы бельгийсің, ақшап қарағын, білдің настоящий башқұрт балды. А бұл вообще нықтанды. Вот, достар, бельгийстар даже тәмдерін де білмейдер, біздің башқұрт балдың. Біздің самый тәмлі это башкирский мед, между прочим. Обязательно во всем мире самый намялый, драгоценный считается. Хадыр, Алифа пағала мен обещать Алифа пайдан историяны білеген, кстати. Жоқ, не дейсің? Не дейсің? Мен едіге иналмағас теге Алифа паймен таныштым дайын. Шойды? 2 года біз дружим уже. Нифига себе, что ли, Алифа пай? Ана... Алифа пай, не мәні ол? Немәлі?
шашлыктар биз әзерләп теге. Шаны коймаклар немешләп биз өстәл коеп теге биз әзерләп. Нифига себе, Әлиф апа, мені алайтып қонақ еткені жоқ әлі. Қара әлі. Нейлайсар біледі, бұнда уже неткенде біліні снюхалесі өтек, шашлықтар әдірдеп қонақ еткен. Әлиф апа, мені даже қонақ еткені көрші хер өденің. Әлиф апа, обещанный бал. Яқ мен бүтін нейлерге әзірлеп қойдым, көршілерге. Чтобы теге, оларға ғана. Вот так вот менің көршілер, даже мына менің подписчиктар менен дуслашып, қонақ болушы өрелер. Мен вообще аптыраным. Мен даже Әлиф апайда қонақта болғаным жоқ. Еще раз повторяю, доктор. Представляете ме? Вот, прикиньте, менің көршілер сдружились, менің подписчиктар менен. Я просто в шоке, прикиньте. Мен Әлиф апайдың үйінде өмірде болғаным жоқ әлі. А подписчиктар уже қонақ болып аталар. Қаяқты қалайсың? Баймақтан. Ана баймақтар, достар, везде. Ана теге вақы Зөһрә апайым айтты бет, теге Испанияны баймақтар басып алған деп. Мына қазір скоро Бельгияны баймақтар басып ала. Бүтін жерде баймақтар. Баймақ алға. Яра танауға тұңдырмағас болды. Бұл уже индәне баштады, көрмеймін, ана уже несі қарай, давай. Бұл таксист уже нервничать баштады, достар. Әлиф апай даже ләйсәнді арқасынан ете баштады, давай, деп дегені. Давай, пока. Көрдім. Короче, достар, әсәйіңе сәлем айтты, Әлиф апай айта. Уже әсәхімен танышып алған. Прикиньте. А менің әсәйді білмей, Әлиф апай. Пятница қайтан берген. Пока. Әлиф апай даже еще помидор берген аға, представляете ме, мен ешеттім. Вот так вот, Әлиф апай, прикиньте. Как вы это объясните? Хундер. Снимаю вайны, да, и параллельно готовлю плов, прикиньте. Пока мясо готовилось, мы сняли два вайна. Потом, короче, я положила вот морковку, лук, да, и уже почти уже готов плов. Мы уже отсняли во время этого приготовления 3-й вайн. Представляете? Все делается во время съемок. Прикиньте, вот у меня время готовить только во время съемок, между прочим. Помните моя тачка, которая стояла возле нашего дома? Охраняла ваш дом. Да. Сколько она? 1 жыл тұрды. И зимой, и летом, и осенью бахыр сыры вот райная. Мы же ее забрали, не мы типа на египтер забрали. Еще долго не могли завести. Вот. Да. Когда вы, месяца 3, наверное, назад нас забрали, да? Да. Месяца 3 назад. В мае забрали Дултар. И вот наконец-то ее начали ремонтировать. Не, на финишной прямой. На финишной прямой вообще-то. Скоро вы увидите, что случилось с моей тачкой. Итак, короче, Дултар, сейчас вы увидите мой автомобиль мега крутой с подсолнухами. Еще никто не видел этот автомобиль. Этот автомобиль мы будем разыгрывать среди моих подписчиков. Так что следите за сторисами, кто хочет выиграть крутую тачку. Короче, мы ее отремонтировали. Вы же помните, этот автомобиль в прошлом году мне подарила моя подписчица. Она тоже, кстати, блогер Эльвина. Эльвина, привет. Сейчас ты свою тачку не узнаешь. Спасибо, конечно, что ты мне ее подарила. Но я ее буду передаривать моим подписчикам. Она вообще-то была бордовая. А что такой-то в Кеннингене, я чуть не понял. Короче, да, это здесь что делали? Здесь его сейчас грунтовали, чтобы можно было нормально приклеить. Она, оказывается, это была неровная Дултар. Тишик тошок. И прикиньте, мелкий ремонт мы сделали. Вы не думайте, что мы вам подарим даже не мелкий тренай. Это прям почти вообще супер обновление машины. Короче, крупный ремонт из такого Дултар. Вообще-то, вы не думайте, что мы подарим какой-то емерливый рухлить старушку. Нет, Дултар. Это будет вообще как наливной персик, свеженький такой автомобильчик с подсолнухами. Вот такие вот будут подсолнухи, прямо как у меня на халатике. Это потому что мой бренд, башкирская домохозяйка, подсолнухи. Крыша будет вот такая красная, как мой красный платок. Здравствуйте, расскажите, что делали с моей машиной? Обклеивали. Обклеивали? Нет, ремонт какой понадобился. Обклеивали и все, что ли? Рахаттан вкля. А кто по национальности? Я? Чеченец? Нет. Нет? Дагестанец? Нет? Кто? Абхазец?
Грузин? Таджик. Таджик? Вот что-то в последнее время мне таджиков много попадается. Раньше таджики не так выглядели. Сейчас я смотрю, таджики похорошели, покрасивели. Особенно парни Достар. Уже который раз мне попадается красавчик таджик Достар. Представляете мы? Что вы сделали с моей машиной? Давайте расскажите, какой ремонт сделали. Пускай люди знают, что вы действительно его отремонтировали. Мы, получается, вышкурили все. Выкурили? Вышкурили. А, вышкурили. Я думала, вы курили мою машину до второй. Я представила, прямо они сидят в машине и что-то там курят. Да, шучу, конечно же. Ага, вышкурили. И все, что ли? Нет. Вышкурили, загрунтовали. Обработали, да. Чтобы Ага. не сгнило. Не сгнила? Курдыгидме! Вообще-то это сделали такую штуку, что она не будет гнить вот так. Так что знайте об этом. Она курдыгидме, весь на халате выстеганда. Она была вообще-то бордового цвета. Ой, мне очень нравится. Новые фары, О. новые дворники, новая решетка, новые зеркала. Офигеть! Даже маслом поставим. Офигеть, даже музыка Колпаки. Достар будет. Колпаки. Даже колпаки, представляете? А он им Бампер харахат новый. нименде колеса, мына. Курдыгидме. Потом О, бампера бляха, новые муха. заказали и едут сейчас. как бы. Бампера Фары даже тоже Достар заказали, представляете, ну это вообще будет новейшая модель. Это шестерки, или это что, или семерка? Это что Семерка, такое? Это семерка. Семерки вообще-то. Новое лобовое стекло будет, видите? Новое О, поставил. бляха, муха, сколько вы тут денег вложились? Достаточно, Илюша, достаточно, да. Много ваших халатов сюда ушло. Нет, серьезно, сколько денег ушло? Не, нормально, мы прям еще по технической части там свечи меняли, аккумуляторы меняли, там внутри в двигателе кое-что чистили, делали, короче. Ну тут нормально, короче, вложились. Ну, на самом а деле. как по-другому розыгрыш делать что-то? Ну да. Бізге емірлеп өткен машина бөлек етпейді вообще-то, достар. А міне көрдіңіз капитальный ремонт. Мен өзіме капитальный ремонт істеді деп атам. Мына тіге не подтяну тут, тут уберу. Тут подкачаю сзади, губы сделаю. Я тоже себе капитальный ремонт же делаю. И вот в машине своей я тоже капитальный ремонт заказала. Достар. Можно новую рубрику вам запустить. Тачку на прокачку. Тачку на прокачку. Короче, у кого есть еще вот такая тачка, мы тоже подарите мне. Я вот так вот тоже сделаю и потом среди своих подписчиков разыграю. А что, она ведь меня в прошлом году, эту тачку же мне подарили. Ильвина, Рахмат еще берде. Рахмат индемна Азаматман, Наильга. Всем этим они занимались. С первым автосервисом вообще просрались они вообще капитально, Да, там было такое, разругались, расконфликтовались. Вот такие автосервисы есть, оказывается, у нас в Уфе. Представляете? Завтраками кормили парней 2 месяца. Еще деньги не вернули. А, кстати, давайте мы расскажем про этого автосервис. Как называется автосервис? Я не буду говорить. А, не будешь говорить? Почему? Пусть деньги вернет, вот если не вернет, тогда это скажем. Ну, он 2 месяца тебе деньги не возвращает. Не 2 месяца, почему? Неделю пока еще не возвращает. А, Просто мы неделя-ка. неделю назад забрали, вот срочно к ребятам пришли, они такие говорят. О, вопросов нет. курдыгизме? Люди дело, короче. Пришли, Вот и сразу видите? говорят, вот приходят, Вот, сразу говорят, егиттер молодцы. сделаем, говорит, как надо. Вот, Да? говорит, сделаем. А, За спасибо. неделю. Спасибо большое. Как зовут? Шамсудин. Шамсудин. Шамсудин Гадор Рахмат. Видите, какой молодец. А она зимой, интересно, не отклеится? Нет? Ну, есть рекомендация по уходу, так сказать. Да? Там, когда моешь, надо, чтобы сильно керхером не давать, чтобы он не отклеился. Керхерман еумағат достар менің машинам. Не, можно просто аккуратненько, слишком близко не надо. Да, только хулығызмен сыпракмен гына еуғыз был. Очень нежная тачка будет, очень нежная такая. Как девушка надо нежно. Да, еще Как с раз. девушкой. Нежно надо быть. Вот Шамсудин, это как с девушкой нежно обращается. Шамсудин разбирается. Шамсудин разбирается в девушках. А, В машинах больше. Женатый, да? Нет. Нет? Ага, да всяко, наверное, в Таджикистане 2 жены. Нет, Сюда всё. приехал, тут на русской, наверное, женится на 2-3 там штуки. У них у всех так, мы знаем такое, Шамсудинов. Мы Шамсудинов хорошо знаем. Короче, если хочешь такую тачку, Дутар, следи за сторисами.